Зробити зі звичайної пляшки, дощечки або глечика прикрасу для інтер'єру може віничанка Вікторія Сокур. За професією дівчина викладач танців, а у вільний час займається рукоділлям. Самотужки дівчина освоїла кілька технік. Одна з них декупаж. Вікторія провела майстер-клас нашій репортерці Оксані Святенко. Про це у матеріалі далі. Все почалося з того, що мені одна пара, яка мені займалася свадібним танцем. вони подарували мені зробили подарунок, ані подарі мені віно. Бутылка была необычной формы, и она была волнистая. Я ее выпили в мое вино, а бутылочка осталась, мне выкидывать не хотелось. Поэтому пришла мне в голову такая идея обмотать бычевкой, просто шпагатом, и использовать старую заколку, которая на меня разлетелась, и наклеить оставшиеся цветочки из этой заколки на бутылку. После этого у меня еще были другие бутылочки, которые я уже там добавляла какие-то косички, переплетала, плела, добавляла уже какие-то сухоцветы, и были уже декоративные какие-то материалы в этих бутылках применены. И уже так с этого пошло. Потом мне захотелось сделать на бутылке декупаж. И уже вот потом уже эта техника занялась. Я сама всему училась, и это все знания я получала в интернете. Я просто увидела в интернете красивые какие-то кувшины, захотелось тоже что-то сама попробовать. И в основном каких-то историй нету, просто что-то вижу где-то, и мне что-то хочется создать подобное. Мы берем вот такую большую дощечку, и она окрашивается белой краской, акриловой. Дальше, когда краска акриловая высыхает полностью, можно посушить с помощью фена. Тогда мы берем салфетку. Вот в данном случае это будет вот такая салфеточка с таким пионами, наверное, здесь изображены. И нужно оторвать от нее э, декоративный элемент. Ну, цветочки, в данном случае. Так как салфетка стоит из трех слоев, то нужно одну самую верхнюю часть этой салфетки нужно оторвать. Две другие части мы выкидываем а самую верхнюю часть мы оставляем затем берем кисточку макаем просто воду и начинаем из центра салфеточки наносить воду и размазывать эту воду на края из э, э, салфетки теперь когда нанесено изображение оно подсушено я вот так как основа белая я беру белую краску и подкрашиваю м м бока этой салфетки, ну, бока цветов. Я имею в виду, потом, ну, получается, что когда я наношу изображение, краска вместе с водой, она размывается на белый фон и выходит некрасивый орел вокруг изображения. Поэтому я вот беру красочку и вокруг нее вот докрашиваю, это все подкрашиваю вплотную. Можно ставить, в общем-то, в таком виде, в белом, например, повесить ее где-то там в каком-то интерьере интересном. Но вот я решила придать все-таки старину. И так как Эм, имитирую старину либо трещины, либо вот такие какие-то темные засаленности, загрязненности, загрязненности. То вот я буду это делать с помощью темной краски. Темную краску я наношу на губку и эм, распределяю аккуратно по краям. Вот то есть таким движением делаю руки. Губка это же я размазываю ее по краям дощечки. Теперь мы будем делать набрызг Это с помощью зубной щетки мы будем наносить вот таким образом красочку. Получается имитация того, что с доской вот уже очень долго работали, и на ней остались еще следы предыдущих хозяев. Окончательный самый этап это скрытие лаком. Таким самим чином можна задекорувати і звичайний глечик, в результаті чого вийдуть ось вот такі набори. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал Віта.